Шоу, Второй эпизод. он вот просят показать плавочки. На самом деле меня удивляет твой внешний вид. Сегодня ты ведущий в халате. Чем это вызвано? Я в костюме Барина сегодня пришел на шоу. Я чувствую себя здесь просто как дома. В Вьетнамке халат я так хожу у себя. А поскольку я живу на работе, то это объясняет мой внешний вид. А цвет халата тебя не смущает? В 2004-м смутил бы. Сейчас, сейчас то уже дела давно минувших дней нет. Опять-таки, плюшевый медведь не пострадал ни один, потому что плюшевых оранжевого цвета не делают. Поэтому это невостребованный плюш, самый дешевый, который удалось найти, чтобы не выходить из бюджета программы. Поэтому вот такой цвет. А как по поводу морального ущерба выдающая звезда украинского телевидения? Какой моральный ущерб? Моральный ущерб, что тебя разделили, и вот второй час держат в халате. Так это не моральный ущерб, а наоборот, не программы. Раздетый Доманский, это безусловный бонус То есть ты считаешь, что скоро мы увидим раздетую Толмачеву, раздетого Саутина и раздетого Зеленского? Да, это финал. Седьмой эфир. Все, включая операторов, админкорпусы наших зрителей будут как минимум в бикине. Как максимум, в чем мать Мы увидим твой да, прыжок да. или это была шутка твой спорт Зеленский. Все закончилось твоя Спасибо. Песенка. Я ответил на твой вопрос. Спасибо.